моды по типу этого. Типу вот этого мода. Этого еще мода. Может быть, даже вот такой мод. Которые задаются вопросом, как же скачать моды. Или же я решу вопрос, как скачать вот эти моды. Ну что ж, погнали. Чтобы нам скачать моды, нам нужно зайти в Steam. Если вы качали People Playground через Steam. Так вот, дальше. Заходим в мастерскую. Итак, вот тут есть популярные моды. Вот. Ну как же их скачать? Просто смотреть будем, что ли? Ну, конечно же, я знаю, как скачать. Если вы хотите много модов, нужно все аддоны выбрать. Дальше. Ну, к примеру, возьмем... Ну, вот такой мод. Возьмем. Чтобы скачать, нужно нажать на плюсик. Тем временем у вас начинается загрузка мода. Ну и вот. И можно так очень много модов скачать. Ограничения я не знаю, но у меня 100 модов скачано. Тут можно популярные скачать моды. Вот самые популярные. Обновлено. Вот это вообще новые. Вот количество подписчиков. Вот этим модом можно управлять человечком. Ну, ходить на клавишах. Вот. Ладно, ребята, всем пока.